Вот так работает двигатель. Тихо, хорошо, не орет, как старый. Для того, чтобы не держать скорость, использую такой кусок шланги. Вставляю и все. Начинаем работать. Заделываем навоз потихоньку. Получается грудки большие, что остаются. Это я тяжелым мотоблоком стягивал бурьян, бадали с тыквы и утрамбовал. Было сыро. Так как раз разобью на первой передаче и все. И пускай. Навоз перемешаю. И заодно катаю двигатель. Потом там меняю масло. И все. Вот развернулись и потихоньку. Уже немного научился, все равно легче как-то. Первые разы вообще было хана, короче. А сейчас ничего, нормально. Вот придерживаю одной рукой, а второй снимаю и нормально получается. Перемешивает земельку. Вот сам чимчикует. Фрезы наматывает бурьян. Ну, хрену много разжилось. Наматывает. Все, буду заканчивать съемки, будем работать дальше. Всем пока.